Здравствуйте, меня зовут Лика, я певица, и я пою песни на разных языках и разных стилях. Я была на фестивале в Испании, презентовала там португальскую песню, и она выиграла первую премию. Я выбрала именно эту песню, потому что мне она очень понравилась, она близка мне, она романтическая, рассказывает о чувствах, о любви, которая проходит сквозь время. Любовь вечна и не подвластна времени. Мы сделали аранжировку. Я предлагаю вам ее послушать. Лика é uma nova cara na música portuguesa.